А ты меня сегодня вспоминал. Я знаю, я почувствовала это. Ты имя мое тихо прошептал, но снова зов остался без ответа. Живем мы друг от друга далеко. Мы сами этот путь определили. Забыть любовь нам было нелегко. Да если честно, мы и не забыли. Закружит днем работа, быт, дела. Друзья под вечер забегут на чай. Когда же города накроет тьма, мы друг о друге вспомним, невзначай. О том, как много-много лет назад мы были очень счастливы вдвоем, и не понять сейчас, кто виноват, что пустотой звенящий полон дом. С тобой мы были молоды тогда, свобода нас манила в дальний край. У каждого была своя мечта. Не верили, что в шалаше есть рай. Мы поняли потом, там рая нет, где нет взаимной, искренней любви. И даже вкус одержанных побед не радует. Их не с кем разделить. Нас разлучили годы, города, и время все упрямее летит. Но знаю, не забудем никогда одно простое счастье на двоих. Быть может, в зимний вечер, в тишине, заноет сердце снова от тоски, и ты, как прежде, вспомнишь обо мне и, смелости набравшись, позвонишь. Я не меняла номер свой 100 лет, надеялась, что все же позвонишь. Родной, услышу голос, как во сне. Скучаю и люблю тебя, малыш.